Вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна. Ми зараз знаходимося в залі, де експонується виставка старовинної порцеляни. І поруч зі мною сидить колекціонер. Дмитрій Валентинович Єрьомінка. Я хочу підкреслити, що Дмитро Валентинович ще і дизайнер одягу. Ось це вбрання на мене ще одягнуто. Це саме його ідея. Так що, якщо у вас буде нагода, звертайтеся Дмитро Валентинович і вас одягне без проблем. Дмитро Валентинович, будь ласка, чудовий старовинний фарфор. И сейчас мы сидим поруч поруч с каким фарфором мы знаходимся. Расспрашиваете. Да, добрый день, всем телезрителям. Вот немножко хотелось рассказать о нашем э, таком сервизе, который условно, в общем-то, называем охотничий сервис, так как он тут в основном на нем выполнены охотничьи сцены животный мир, фрукты, вот овощи. То есть это сервис начала 20 века, скорее всего, товарищество Кузнецова Матвея Сидоровича, изготовленный на фаянсовой фабрике в поселке Буды, это под Харьковом. Вот. Сервис каталога нету, поэтому как бы точно сказать время его изготовления невозможно как бы на данный момент, то есть как бы на в дальнейшем может быть что-то узнаем из этой информации. Сервис выполнен, я возьму блюдо, наверное, самое интересное. Да, спасибо, да, то есть как бы мою так отвечаю, за него сам. ну вот как бы что можно еще сказать Фар, да, фарфор фаянсовый, ой, фарфор фаянс, сервис фаянсовый, то есть как бы в стиле, ну, может быть такой арт деко, то есть рельефная тарелка выполнена, то есть как бы, вот аэрография и деколь здесь взят от американского художника э, Рафаэля Бека, вот очень популярный был в начале конец 1800-х годов, начало 1900-х годов своими рисунками на тему животного мира, фауны, флоры. Вот, и часто вот использовался в деколе всякими ну, фабриками, мастерами фарфоровых и фаянсовых изделий. То есть, как бы, то есть и в Америке и Европа тоже использовалась, ну и до России тоже, то есть и имперской на тот момент тоже, в общем-то, этот деколь дошел, как бы, благодаря Матвею Сидоровичу Кузнецову, его закупкам. Как бы известная, то есть самая сцена, наверное, то есть как бы популярная, то есть или Лемош использовали вот этот сюжет, как бы, на своих блюдах, тарелках, пара охотничьих собак. Ну и сюжет вроде как бы так и называется «Охота», насколько я знаю, то есть из интернета, то есть. Вот. Ну, это вот такое блюдо, самое популярное. Сервис интересный, то есть уникальный. Я такого, в общем-то, не встречал, сколько вот наблюдаю, ну, несколько лет Но я на 12 занимаюсь. Персон, да? Скорее всего, на 12, потому что вот я даже сейчас вот перед съемкой, то есть посчитал тарелки, думал, ну, или на 6 персон, или на 12, ну, точно как бы невозможно сказать, честно говоря, потому что тут вот неясно, их 8 тарелок, то есть, то ли это подставные тарелки, то ли это для вторых блюд тарелочки, как бы, то есть, и, ну, непонятно, то есть, было 12, или остальных, в общем-то, по 6, вот, глубокие, там, пирожковые тарелки, вот, пирожковые тут со сценами английской охоты, англичане у нас тут изображены, охота на лес пирожковые да, тарелки, да, для пирожков. то есть тарелки для первых блюд глубокие, вот такие вот с изображением фазанов замечательные, ну вот клеймо, кстати, тут вот фабрика в Будах, вот. синее клеймо такое, ну, вот такие вот тарелки. Кстати, ну, похожие как бы, тарелки тоже выпускались на охотничью тему там, или с природой. Возможно, тоже деколь Бека. Ну, я как бы, ну, не прослеживал эту данную информацию до конца. Но там использовались тарелки с другим рельефом, другой фон. Бирюзовый, голубой, розовый, как бы, то есть, ну, в принципе, встречается. Но именно в таком составе, в общем, сервис, как бы, попался, дошел до нашего времени, вот, как бы первый раз я встретил его в продаже, как бы, и влюбился сразу. Вот. Тоже интересная история произошла как бы с приобретением сервиза. То есть увидел его на одном из сайтов, сайтов по продажам фарфора. Вот. Продавался он в полном этом объеме, как сейчас представлен здесь. И получается, ну, человек продавал, потому что как бы создалась ситуация, в общем, у него в семье там тяжелая, как бы, и он вынужден был расстаться, в общем, то есть нужны были срочно деньги. Вот. В итоге потом уже человек уже поштучно начал выставлять на продажу, ну, как бы мы с ним списались пообщались, то есть пришли к общему выводу, что ну, грех как бы большой, наверное, этот сервис, это просто поштучно, да, поштучно распродавать, это, в общем-то, ну, неправильно. Как бы. вот, немножко как бы, ему пришлось подождать, как бы, ну, в итоге то есть, я выкупил этот сервис, и человек еще и пошел на встречу, еще и уступил очень хорошо. Вот. Ну, музейная редкость, музейная. То есть, ну, как я так вы еще и спасите. Ну, в какой-то степени может быть, как бы, извините за нескромность. Ну а что, называем вещи своими именами? Да, ну как бы оби обидно. То есть я вот смотрю, сколько тоже люди продают на этих сайтах, то есть как бы по фарфору, фаянсу, э -э продают тарелки, да, то есть, и ты понимаешь, что в принципе вот, вот это, допустим, много сильных у ну, разных людей тарелок особенно, то есть потому что люди покупают обычно тех, кто ну, занимается этим делом, покупают по несколько штук в идеальном состоянии, чтобы перепродать просто заработать на этом деньги. Вот и понимаешь, что вот если сильно много предметов с одним декольным рисунком, то есть как бы понимаешь, что это был огромный сервис, его просто тупо распродали. Распускали. Да, распродали, то есть и фактически как бы, ну я не могу сказать, что он утерян, то есть на совсем. То есть если какой-то коллекционер бы захотел его собрать заново, он бы мог скупить это все как бы, то есть ну то, что в продаже есть. Может потом появилось бы еще что-то, то есть и сервис может быть даже как бы можно было бы собрать заново, но не факт как бы. То есть, вот скажем, э, с этого сервиза, то есть ну вот он дошел в таком комплекте, то есть в такой комплектации. Ой, да? прям, смотрите, О, друзья, супница. Да, вот вот замечательный вот соусник такой. Соусник, и форма и красивая. И уже прямо с тарелочкой. Да. Да, не да, прольете да, соус да, на скатерть. Ну, вот были популярны, да. Вот, то есть цельные такие вот соусник вместе с подставкой такой. То есть замечательный такой вот сюжет с фруктами, с яблоками, с цветочками элегантный, то есть явно сервис был в семье небедной, то есть, ну, или промышленники, или купцы какие-то, или еще кто-то, в общем, не знаю, то есть, ну, бедный человек себе не позволил, конечно, такой сервис. Безусловно, и я хочу обратить ваше внимание, друзья мои, уникальность этого сервиса еще и заключается в том, ну, что да. на каждой тарелке твой рисунок не повторяется, да? Нет, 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 тут есть, есть? деколь повторяющийся, да, но я сейчас но не практически покажу. практически все вот, скажем, вот речь... пирожковые, ну, да. Пирожко. ладно, пирожки да, это да, тоже. Да, так да, так да, так. ну, да, то есть вот пирожковые, допустим, а вот деколь повторяющийся. глубокие Глубокие в основном как бы... Собаки, разные, птицы, да. медведи. Да, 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 деколь в основном разный, как бы, ну, может, есть парочка там то есть повторяющихся, вот тут силезни. Пазаны, там куропатки есть. Все то возможно. есть дичь, которую да. можно потом съесть. Да, вот олени такие вот. Да, олени не ну, надо да, убивать. красивые. Есть медведи. Вот, вот, есть медведи. Да, да, да. да друзья, да. и медведи тоже. И зайцы есть там. Да. В общем, разнообразные тарелки. То есть как бы интересно. Ну, супница, конечно, самая шикарная здесь вещь в данном случае. Она, вот, конечно, с небольшими потерями, тут ну, Супа есть нет, там, трещинки, да. вот. но даже вот внутри есть как бы цветочки, тут украшения, вот, ну, к сожалению, тут... ну, в принципе, целая, то есть, уже, уже радует то, что она целая, то есть, как бы, и можно наслаждаться этой красотой просто замечательно. А наслаждаться, друзья мои, этой красотой вы можете в стенах Николаевского областного художественного музея имени Василия Васильевича Верещагина. И следующий наш рассказ будет посвящен уже другому сервизу. Но в принципе этих сервизов не так уж много. И каждый из них это настоящая жемчужина. Согласен.